Надо какое-то время для того, чтобы доказать зрителю, что мы им нужны. Как только мы это докажем, мы можем обратиться к зрителю и слушателю с предложением об абонентской плате. Я думаю, что на это... это уйдут несколько лет. Ну и реклама. Это сложный вопрос. Я и сейчас-то не понимаю, но я не понимаю, почему они нам оставили 5% и откуда они взяли эти 5% а они не понимают вообще, что такое реклама. Они это законодатели. Я думаю, что придет время, нам удастся им объяснить. Проверок я бы не боялся. Да, это занимает какую-то часть ресурсов компании. Беспрерывные проверки, которых я могу насчитать 8 только уже заложенных. И в законе, и в том, что вы сказали. Ну, хорошо, я готов, например, выделить в компании часть людей, специально под это нанять и работать с ними беспрерывно. Давайте обеспечивать друг друга работать не проблема. Получать зарплату те и другие, ну, хай вот эту воду в ступе толкут. Но если мы работаем честно, то мы и проверок не боимся. Но с рекламой предложения конкретно четкие. То, что было внесено поправками в закон буквально позавчера и передано в Комитет по свободе слова, предложено вынести на голосование на сессии. Сессия, как мы сегодня уже узнали, продлена на две недели, и есть шанс ее принять. Там было, были все те поправки, которые вы сейчас перечислили. Мы знали, что это такой путь камикадзе, они все равно это не примут, но они не приняли это ничехом, а вычеркнули кое-что. В частности, они не согласились с предложением Евросоюза ограничить число людей. Простите, что я выхожу за финансовую тему. Число в наблюдательном совете, число 15 они не прописали. Это же депутаты, это же от них будут эти люди. Поэтому они не согласились пока. Они возмутились тем, что мы вернули 20%, то есть 12 минут в часе. Они сказали, нет, 5%, вы слишком наглые. И зато они приняли поправку. Достаточно важная там просто ошибочная была штука по поводу, кто может возглавлять или кто не может возглавлять. Тоже об этом Борис Берген говорил, что сейчас в законе звучит человек, имеющий отношение к медиа, не может возглавить. То есть должен быть не специалист. Но это глупость, очевидно, и они с этим согласились, это убрали. Еще какие мелкие поправки они, видимо, внесут, комитет это принял и внесет на голосование на сессию. Это означает, что у нас есть надежда шаг за шагом, потихонечку на следующей осенней сессии добавить им еще вопросов и уже подходить с помощью, например, я не знаю, можно ли говорить эти слова, но лобби со стороны Европы, в том числе ЕБИУ всех наших коллег, это работает, наши прислушиваются и потихонечку понимают. Но да, касательно финансов, боюсь, что это самый сложный вопрос, который только есть шаг за шагом. Да, до 20% вернуть рекламу. Да, все-таки остаться на государственном финансировании года 4, побороться за эти деньги все-таки с ними, опираясь на людей и на их мнение. Сейчас оно достаточно сильно в государстве. И к нему прислушивается государство. Вы это слышали по речи премьера сегодня утром. Ну и попытаться внести дополнительным пунктом инши доходы. В аті інші доходи може вийти і абонплата, коли пройде час. Поки ні, кстати, є, то тоже теж делать. По фінансуванню Так. Обрізали все, що могли. Навіщо вони це зробили, я не знаю. Вони не витрачають до додаткових гроші на нас. А то ну вони просто порахували, як ми говорили. 600 мільйонів це те, що на ТКО зараз і витрачають обласні телекомпанії. Це не знайдеться про розвиток. Окей, ми не, не поспішаємо. Бачите, хтось є, хто взагалі не хоче нічого робити. Припинемо все плохо, і буде ще гірше, і не треба, і не. Ну окей, давайте почнемо. Оцей хлопчик uh, з Данії. Він вже абсолютно кайфовий, він, він хоче результату. Він каже, давайте працювати напряму. Ми дамо вам гроші, працюйте. Ми теж саме кажемо, немає гроші, окей, ми без грошей будемо працювати. Ми все одно почнемо. Ми не дамо їм звернутися з цього шляху. Дуже мені, ну. Розлючені тим, що вони кажуть, що конституція не дозволяє. закон не де конституція для нас, а не ми для неї. І закон теж саме. Конституцію можна змінювати. Закони можна змінювати. Просто це треба робити. Хтось має почати. Ви ми почали. Ви побачите, що такий злий, бо, бо бо воно ну половина я бачу теж саме в соцмережах. Все плохо. І давайте повсти на на, на кудовище і там здохнемо і там і, і все. А і чекати все. На... Та ніколи в житті він не дочекається нічого, якщо він щось буде чекати. Просто треба робити. Пробачьте. Жодного, жодного такого немає обласнування у них. Просто п'ять відсотків. Чому? Не знаю. А чому не 4? Не знаю. А чому не 10? Не знаю. Ну просто от для вас буде забагато. 20, які є зараз у комерційних забагато. Я вважаю, що Дехто з комерційників просто підказав їм, що це конкурент, якщо вони отримують бюджет, бюджетні кошти, то навіщо їм реклама? Це наш конкурент. Але я намагаюся весь цей час пояснити комерційним мовникам, що ми не є і не можемо бути конкурентами. Вони потроху дослухаються. Але це така інерційна, інерційна така справа, і вже війшло 5%. Відіб'ємо. Ось відіб'ємо. Побачите.